Значить, в ідеалі ми зараз провели таку інформаційно розяснювальну роботу. Вам би вот три питання, які ви виклали в питаннях денних, їх треба якось довести до ума. Значить, збори мають бути обов'язково відбуватись так, як нам треба навчатись. Я теж цій справі не вміла, а коли да, прийшов час, нам треба було і головуючий, і секретар. І перше питання присутності вашого е, цього е, представника від технічві, який би звітувався за технічний, хтось може сказати технічний стан вашого будинку з мешканців. Я в в комп'ютері прочитала, що стан нашого дому до відповітлення. Тому, якщо з вас давайте, щоб все ж таки, хай це буде перша пробна, такі будемо говорити, якийсь майстер-клас по проведенню загальних зборів. Якщо є вміючі і бажаючі зараз провести ці загальні збори згідно питання денними, значить по кожному з них вам треба буде. Винести рішення. Технічний стан. Ось людина озвучила, що на сайті написано, що технічний стан все добре. А тим більше, якщо ви побачите на відео, яке я знайшла по порика 12, то там дуже добре. Я це там да, Задовільне, значить, тут має бути пропозиція, яка інша. Значить, задовільно, незадовільно. Яке рішення зборів? Незадовільно. хто за ці хто за цей стан до чого ми ведемо. Якщо не задовільний стан, який мали забезпечувати, треба буде будинковому комітету розібратись. Яка причина не стат грошей чи чогось? Я вам дам запит, ви дасте на управляючу цю керуючу кампанію. Вони вам дадуть відповідь. У нас аналогічно було таке: наприклад, там люди пишуть: у нас там не працюють ліфти. Вартість ліфта вони пишуть, така то сума. Саме така сума недоплачена вашими мешканцями. Ці сказки ми вже знаємо. Тому е, наше питання, вони своє, а ми не обороняємось. Ми наступаємо, а наступаємо законом проведення рішення. Рішенням зборів так, задовільно чи не задовільно? е, рішення присутніх зборів, 30 стан 96 квартир. Ну, це третя час. Ні, а третя да, да, да. го Значить, сам... э, ну проводьте збори, будь ласка, ви вважаєте, який стан будинку? Є э, задовільний, є за задовільний позиція. Нет. Задовільний стан будинку. Нет. Незадовільний. Нет. незадовільний. Нет. Підніміть руку, нет. хто за незадовільний нет. стан будинку. Нет. Так. Так, всі. Значить, треба провести розслідування причин. Будинковий комітет, який буде обраний в третьому, по третьому питанню, він проведе і поставить до відома, що стан будинку в зв'язку з тим-то, з тим-то. Далі. Далі, друге питання. Значить, що у нас тут було? Принятие, что не Ребята, у вас сарай. А, да, я да. думал, мы плохо живем, да а у вас сарай. Да, да. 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 у, у, у вас, я не знаю, а на задовольное, они же на задовольное, вы Ребята, ну я не знаю, как вы живете в этом Я думал, что вы платите, а оказывается есть... А вы внутри были? Я ж посмотрел, у не даже ремонт 150 лет назад не делали. Спички сверху кто-то привез. Вы что, нам когда-то раздали бумаги? что на наш дом ухода потратили ухода 127 тысяч на ремонт. Существует... А, <звезды> Наши лифты вот. не поменяли. Вот. Я, вот. я говорю, а что же мы делали? Побелили стенки и. Правда. дождь они пошел на на а, не Они на всех этажах. Потому что побелили стенки. А потому что вы не контролировали процесс ремонта. У нас пытались на ремонт мы сделали за свои деньги ремонт подъездили пытались списать 400 тысяч гривен на ремонт, который мы сделали за свой счет. Я поставил двойной стеклопакет, я поставил за штукатурил как положено. У нас тепло и солнечно. А вот мы пришли сказали ребята 400 тысяч рублей. на каком основании вы а, кстати ремонт нам обошелся 80 тысяч а нам списывают 400 я ну, задаю вот вопрос а ребята извините да, у нас бронированная дверь карман. у нас 14 окон двойные... а 400 тысяч мы заплатили 80 всего. а где 400 это их калькуляция. Это ваши деньги украденные. У нас да с вами. понятно. Я уверена, а у нас сделали без ремонт. Без два понятно. пацана западенца. Правильно. Значит, они схема. они мне сказали. Я с ними разговаривала, разговаривала. У них эта штука, которую заливали они все. Они сказали, что нам выделили два мешка на четыре вот этих дома. Два мешка М -м. даже не ездили. А списали а, 400 тысяч. Амела, а я звонила а, АДА, а мне мастер звонит и говорит. Чем вы недовольны? У вас такой ремонт сделали. Говорю, а вы, вы вообще в доме были? Нас заливали эти пацаны. Робоим, Они ж ничего, не, ничего. Вот по грязному, поэтому этому страшному всему, они заливали пулевизатором и Наша с вами проблема заключается в том, что... Там у нас который был в платежке. А, и они сказали, извините, они сказали, что нам заплатили за 4 дома и с половиной тысячи. Ай-яй-яй, сколько В наших домах есть одна большая проблема. Значит, в домах есть два вида собственности. Девочки, тише, послушайте. Девушки, в домах есть два вида собственных. Это собственность жильцов, кто здесь проживает, жилого-нежилого, примещена собственность, да? И ваша коллективная собственность. Согласно закону Конституции, это собственность ваша 1991 -го года, в том числе и это территория. Но у нас есть умные чиновники, у нас есть умная жители, которая говорит, нет. Вы не вступили в право собственность а вашей же, коллективной. Это ваш первый этаж, если не жилое помещение, там магазины да. и так далее. Сколько это ваши подвалы, чердаки, территория, территорию, да, все. Да, да, да. мы, да, чиновники говорят, мы будем распоряжаться, продавать, использовать для получения Давай. прибыли вашу собственность. Вот. А вы к этому относитесь нормально. Вот у нас была ситуация, вот говорили, строится ресторан, придумовая территория наша, наша нас тут спрашивал, хотим ли мы, чтобы вот такие красивые деревья спилили, их просто спилили. Мы, нас кто-то спрашивает, что будет носиться несущие стены в ресторане. Ну, в ресторан, она же площадь, да? Вот, нас никто не спрашивал. Когда я прихожу и задаю, как желез, как вы, говорю, на каком основании? Ведь это же, и мне говорят, несущая стена, есть коллективная собственность. А ты, придурок, еще не вступил в право собственности ее. Ты никто. Это майно э, баланса утримывача. Пошел вон, а, твоя собственность. Вы, наверное, слышали баланс утримывача. Это Что внутри выезжали, помещения, да? которое ты купил да, или там да. приватизировал. Да, да, вот да. это ложь. Дом это ваша собственность, вот эта земля это ваша собственность, согласно конституции. Если вам говорят, что мы вам в натуре землю не выделили и она не ваша, люди-то и сволочи в лицо. Она ваша земля, это ваш дом. И сейчас проблема заключается в том, что через три месяца нас перейдут к управляющему. А наша коллективная собственность не просчитана, не пересчитана, не учтена, и о существовании вы ее не знаете. И все ваши подвалы будут, и крыша будет считана. Собственник появится. Почему у вас здесь никто не ремонтирует? Да потому что проблема в том, что у вас тут воняет и ремонтировать никто не делает. Потому что чиновники считают, что это их Чиновники считают, что это их труба, хотя это ваша труба. Но они не родивы собственно Они не ремонтируют, мы не хотим. Можете ли вы подать Нет, Потому что это их собственность. Это они так думают. Поэтому для того, чтобы ну, в доме что, был порядок, для того, чтобы вы возьмите да. У вас да. сценарий. Я, я должен быть. на вас не а списывали это, же ваше а, все равно. А. Вот я не мешало бы вам телефоны иметь. его потому что чиновники считают, что это, это их ваши земля, а не Единственная возможность защититься, это домовой комитет, такого пути просто нет. Значит... Кстати, вот по поводу ОСББ. У ОСББ есть два интересных пункта, которые я вам сегодня прочитал. не обращал внимания, это было недавно изменено. Первое. Задача ОСБ... ОСББ, знаете, какая? Сбор бабла с вас. Это рейдерская компания, которую вы организовываете для себя, для того, чтобы себя бы и в себя играть. И второй момент. ОСББ занимается сприянием оказания жилищно-коммунальных послуг. Что такое сприяние? То есть они не занимаются ОСББ, не занимаются оказанием услуг. Это посредник, Правильно. который они должен нанять кого-то, заказать. Извините, у вас в доме да, есть да, нормальный слесарь? Он да, что, не да, может да. там что-то подремонтировать за какую-то копейку? Нет, не может. У вас нормальные электрики есть? Есть же нормальные. Есть, есть у нас лифтеры, которые Нет, Вы должны пойти да? в управляющую компанию и подписать да, с ней договор. А, а я пришел в управляющую компанию, с ними разговариваю, я говорю, вы знаете, вот мне не устраивает ваш поток сотрудник, поток... который пытается а, украсть в убежище. Я че, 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 че. говорю, я вообще не понимаю вашего сотрудника, там он какой-то а, слесарь, который в центре Киева имеет две квартиры. И мне говорю, плохой слесарь, а в чего у нее не три квартиры? А вы знаете, на Крещатике сколько стоит квартира? А у него три. То есть цель э, любого ЖЭКа, и это зарабатывание денег. Сколько раз я хочу, хочу спросить у вас, э, вам, э, у вас убирается по, подъезд? Я вам скажу что ни разу. Вы знаете, согласно тарифов, которые вы платите, ну, да, у вас должна быть два раза в месяц влажная уборка, то есть помыть. Два раза в месяц поднести с первого до последнего этажа. Ежедневно первый этаж до второго у вас должны перила э, вытираться и подметаться в два раза в год мыть окна. У вас окна кто-нибудь когда-нибудь мыли? кому вы платите <ui> Так вот сейчас мы подошли ко второму вопросу что да, Вот есть два есть вида услуг, которые вам оказываются. Это тело, жилищные и коммунальные. И коммунальные – это вор Ахметов, который украл Киев Энер, Киев Водоканал, Киев и так далее. Ну, хоть что-то бежит к вам, бежит. Это он оказывает услуги. А жилищные услуги – это ремонт ваших подъездов, это уборка территории, это вывоз мусора, у вас территорию убрали, да? Кто-то что-то делает, за что вы держитесь и кому вы платите деньги? В конце-то концов. Так вот. Крыша течет, трубы текут, и всем наплевать. Но вы же квартплату платите. За что вы держите? За ЖЭК? Кстати, ЖЭК это ваша собственность. В глобальном масштабе при определенных условиях вы можете его забрать себе. Вот я прихожу к начальнику Жека и задаю вопрос. Девочка, вот объяснение, мне, пожалуйста, мы поставили счетчики тепловые. Почему я должен платить 16 гривен, то есть у меня получается хозяйство, у меня там две квартиры. Однокомнатная квартира я получу одну сумму, а за четырехкомнатную, которая в пять раз больше, меньше, меньшую сумму. Я прихожу, говорю, вот расскажи, у нас есть счетчик, я хочу посмотреть показания счетчика. Я после хочу, мы его должны были ввести в эксплуатацию еще три месяца назад. Вы знаете, что она сделала? Она вот такая полная, да? Вот так. И в этот дом. Я, конечно, в глаз мог еда. Но я ей говорю, в этом доме мы заканчиваем формирование домового комитета. Вот когда будет домой комитет, я его выгоню. Я к ней еще прошу, почему у нас нет отношения? Вы не рассказываете, что и как, вы скажите, что вы будете делать. Я домой комитет организую. Мне осталось еще пять подписей. Тому Люди нас, Андрюша, консультируют. Минимум две трети. Да? Контроль Но, законов, да? соблюдение законов Конституции на территории. Территория, это придавая территория и дом. Контроль качества оказанных услуг ЖКХ. Вот это два вопроса, которые мы делаем. Почему мы пока не берем? То есть я проявляюсь, я становлюсь субъектом правоотношений. То есть я могу, я сейчас прихожу к начальнику ЖЭК и говорю, у меня для того, чтобы просто я должен открыть кран, спать еще полчаса, и она прибежит, и будет не будет. организация, То есть она получает правоспособность задать вопрос ЖЭК, постучать на голове. А Подождите, подождите, <сос> ну какая есть, компания, которая оказывается Ну да, Какая да, разница, да, будь да, ЖЭК, да, не ЖЭК, да. тут же придет все равно. Все Но, а Открывайте, вот вам, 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 рекомендовали, открыть свой кооператив. Наймите себе, вот несколько домов объединились, наймите себе исполнителей. То есть проблема в том, что ОСББ не может скажем, иметь сотрудников, которые будут выполнять работу, потому что он оказанию услуг. Коллеги, пожалуйста, есть и, ну, всегда да вы, есть пенсионер, который умеет да, там да, что-то строгать. Нет, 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 подождите, стоп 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 стоп, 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 минуточку. Значит, давайте мы сейчас, прежде чем перейдем к домовому комитету и всему остальному, и потом еще раз вернемся к кооперативу, нам вам надо четко определить. Тут подняли вопрос, кому вы платите? Если вы сейчас заплатите, вам эти услуги не, вам ничего не сделают. Хорошо, а в другом... В другом я, случае, я... случае, Если вы говорите, как? то ну, мы будем платить... Значит, э, а вы, сейчас... Вы э, ну, э, слава, ну, надо, надо же понимать, -то что, -то что, -то что -то человек это... Нет, это сам. Потом сначала... а потом ну, будет. так, так надо же сказать... Вам